узбеками как свяжешься, так... Такие простые, едь по скале, да не делать больше нехер, колесо пробить, да? Кабель, как по кабелю ехать, что ли? Ну вот, блин, я ничего не понимаю. Большой камень тоже убираем сюда. Ну, я знаю. Вот эта земля, все на 7-7. На земле копаем. Землю снимаем, а не да. Земля копаем. А с кабелем что? Кабелем что? Чуть-чуть сделаем или еще вверх поднимаем. Не, ну вверх как-то поднимаем. Смотрите, чтобы он у меня под лапы не попал тогда. Ну, я же не могу. Или чуть-чуть сюда поближе тын. Ну или сюда перекиньте, да. На дорогу. Еду! Еду! Как будто я знаю, о чем мне говорят, да? Ну что, болды и все, хватит! Поехали! Сколько снимать? Здесь? Так? Так?
Доставать нет. Камень, что делать? Доставать? Руками они сделать не могут, да? Офигели вообще. Не перевесит он меня, этот камень, блядь. Блять, камень пиздец. Что-то меня немножко перевешивает. Как-то еще выехать как-то надо еще отсюда. Не знаю, не знаю. Не знаю, не знаю. Как бы он ворота, блядь, ой, забор, как бы он этот не сломал, нахуй, этот камень, блядь. Копать под него. Пока он мне не заебенил. А, там чуть-чуть достал пока. Не, нормально сойдет. Надеюсь, там кабелей нету никаких.
Че, какие ставки, господа? Забор уцелеет, нет? Чуть-чуть, говорит, тут подкопать надо. Там, говорит, хуйня, говорит, работа там. Нормально, нет? Нормально? Поехали дальше, посмотрим, что там. Там еще один камень. Блин, тут дохера. Есть хочу. И, блядь, узбеки им лишь бы заманить. Вот лишь бы, блядь, заманить, ты к ним приехал. Тут реально работы, блядь, на 2 часа. Хочу челюсть выжимать, боюсь согнуть ее. Забрал. Забрал. Может выпасть, блядь, пока едешь-то. Херовая тема. Странные, блядь, боюсь я пиздец вести. Сука, выпадет и хана, блядь, будет.
копаем, брат, это вещи. А. Земли. Ага. Вот это чуть-чуть. Ага. Вот это ноль на стежках. Потом налим на залим. Вот это ноль. Это лес на стежках. Здесь чуть-чуть полч копаем. Не копает, блять, не понятно. Все на свай хавает. Все на свои ебашит. Закинул на свои и заебись ему. Что-то здесь такое есть. Опа! Сами не могли что ли откопать лопатами, блядь. Кирхой. Есть же кирка. Что, киркой нельзя что ли было откопать? Камень-то маленький, но он, блин, держит его так, что не хочет отваливаться. А, видите, клычок. Видно сейчас светло, когда темно, прям видно искры летят. Где-то кабель подо мной, хуй я знаю. А, она еще смерзшая, еще не отпустила ее. Надо вообще подождать вот так вот, часик-другой, чтобы она оттаяла земля. Thank you.
Надо, кому нет. Если кому надо, забирайте. Покажу, где закопал. Говорит, вали к забору, да, то, что там выкапывать надо, чтобы камень не укатился, это нахер не надо дело, да? Такие простые, а. Я катну камень, он туда укатится и забор завалит, я буду еще виноват. Говорит, ну что за люди, блядь, а, сука? Похуй, лишь бы, блядь, свое сделать, а... Вали, говорит, туда, блядь. Как валить туда, блядь? Зачем туда валить? Простые пацаны, просто пиздец какой-то. Как хорошо, солнце ушло. О, катерпиллер новый, смотрите. Хачьё рванули. Вот, армяшки, сука, все подмяли. Все подмяли с губером. Заодно, короче. Хуй какой тендер выиграешь, блядь, сука. Солнце ушло, я просто сегодня жарище, ну как, 20-ка, может, 22, ну невозможно, все аж трусы мокрые, просто весь мокрый. Ну до скольки, вот я
до трех, нет, до полтретьего просто невозможно. Как вы там работаете без кондеев, блядь? Я вообще хер знает, это пыль, блядь. Это все, это просто пиздец, блядь. Окно откроешь, пыль летит, правильно? Вонь идет, блядь, запах, блядь. Окно закрыл, вообще там сдохнуть в кабине можно. Не, без кондея, конечно, это вообще не работа. Ну, я имею в виду у вас. У нас еще хоть как-то там. Ну, вот сейчас вот все, солнце погасло, тучи. Заебись, можно работать, нахуй. А то в такую погоду вообще невозможно работать. Заеду-ка я на металлолом, посмотрим, что сегодня есть. Блядь, дерево же упадет, блядь. Так? Да. Елка охуенная, она сдохнет, блядь, ребят. Представляете? Хули кормит корням, пизда, да? Блядь. Так жалко елку, блядь. Такая охуенная елка, и она сдохнет, блядь, теперь. Ебаный в рот, нахуй. Блять. А главное бабки, понимаете? Главное бабки и все. И похуй. Thank you.
подтаяла земля.